Вот видео для тех, кто боится регулировать газовую колонку. Типа вы мне поставьте, и трогать я не буду. Вот. Никто не крутил, не регулировал. Это Bosch V10 КБ. Никто не регулировал по протоку. В итоге закисло. При регулировке отломилась. Вот фланец. Теперь ее даже экстрактор не берет. То есть я ее и грел. Теперь менять только целиком узел. То есть или хотя бы вот эту часть бэушную ставить.